тем более встречка же. Это пусть. Как бы трава главное объехать. Пойти, хера себе. Пиздец, блядь, нахуй. Сука, блядь. Вот и решить сказала. Затор? Ой, как не то. Ай! Ой, слушай, какой ты молодец. Ну, не как ты Ебать. Ебаный в рот, блядь. Ну что ты, блядь, делать будешь? Еб твою мать, блядь. Министерство молодежной политики и спорта Республики, Федерация УШУ Республики представляют с 27 по 20... Ты, ёб твою мать. Ёбаный стыд. Пиздец, блядь. Да, будет торговать, направь стоять. Настоящие мародеры, бля, ёбаный в рот, бля. Кто же они? И попал под электричку. А в декабре прошлого года на Алтае жертвой водителя и кондуктора стал инвалид детства Виталий Садукинский. 28-летнего мужчину высадили на остановке в поселке Новоселик. На 371 33 43 371 35 43 успевайте дозванивайтесь, мало времени у нас, и смс-ки ждем на +7 903
Гондон, хули тебя носит туда-сюда, блядь? Чё туда-сюда, блядь, ёпты? Нахуй иди, блядь. Зассал, блядь. Съебывается, блядь. Ну, долбоёб. Твою мать! Хуя себе. Пиздец. Даже. Чуть мы под раздачу, блядь, не попали. Спасибо тебе большое. Ага, ну все, давай тогда. Пока. Рейс номер 2748 от 10.08.2012. А можно такой же, но рядом с лесом? Можно. А можно такой же, но поближе к реке? Конечно. И чтобы все коммуникации были? Легко. Участки с коммуникациями от 4,5 миллионов рублей в поселках Эстово-Лайф и Мартемьяново. Эстово-Лайф, 22-й километр Дмитровского шоссе. Мартемьяново, 27-й километр Киевского шоссе. ОАО. О! Ударьтесь еще, балбесы. Смотри, смотри. Ну что ты, придурок? Это антипридурки. Смотри. Тихо, тихо, Валер, тихо, тихо. Круто, у нас снимает все видеорегистратор. Да. Очки в сторону вон откинул. Подожди, ты не приближайся к психовному.
пиздец, блядь. Количество призов, сроках, месте и порядке их получения на сайте подарок.rndiscard.ru. Шина Мартына. Огромный выбор зимних шин и дисков. Автовосклад ведущих мировых брендов. Замена бесплатна. А также воздушные и салонные фильтры. Шиномонтаж с 9 утра до 9 вечера. Авиационная 13. Дебил, ебать, блядь, дебил. Долбоёб, блядь, пиздец. Ебанашка, блядь. Опа! Бум! Есть контакт? Нет контактов. Ой, поняла, Антон, давайте. Есть, сука, тварь, блядь. Паршивая сука ты, блядь. Да перестанешь ты или нет? В конце концов, а? Перестанешь или нет, а? Есть. Блядь. Нихуя себе. У нас все запечатлено. Ништяк. Вот он сел. Журналисты канала встретятся с руководством, чтобы потребовать выплаты зарплаты. Телеканал прекратил вещание во вторник днем, хотя уже 1 марта в эфире началась ротация старых программ. У холдинга накопили значительные долги перед... Мама подарила машину, Чё базаришь, а? Чё тебе надо, блядь? Ничего, блядь. Чё? Да я с тобой уже наобщался, блядь. Мне с тобой не о чем разговаривать. Чё хотел-то? Зачем? Чё хотел? Чё хотел? Ты чё хотел? Чё хотел, спрашиваю? Мне выехать надо. Мне ехать надо, я опаздываю, все. Убери их, пожалуйста, а мне проехать нужно, я в суд опаздываю. В машине уберите, я отъеду. Машину уберите, я проеду. Thank you.